Зачем я пишу стихи? Почему вообще пишут стихи? Мне повезло родиться в самое бурное время, когда декады спрессованы до плотности десятилетий. Мне выпала самая просторная земля, Сибирь, Красноярский край, где сошлись лицом к лицу восток и запад, север и юг. Наконец, мне подарила жизнь самых верных друзей. Не есть кого любить и кого ненавидеть. А стихи — это чей-то крик в ночи, и вечный бег на помощь чужой беде, и вечный перекресток прошлого с будущим, и вечная невероятность итога. Невероятно то, что ново. Невероятно то, что в нас еще не стало точным словом, как не взорвавшийся фугас. Мы до поры не доверяем зимою зелени травы. Мы проверяем, проверяем, и проверяя, мы правы. А рядом, в шахтовых отбросах, без наших правильных идей, находит сказочную россыпь какой-то смирный чародей. И мы задумаемся стоя перед рисунком чудака, как это делают такое из неизвестности в века. А мы когда-то с ними пили, но вместо славы и хулы они огнем единым жили, как саламандры и котлы, и потому имели право поверить зелени зимой. Невероятность — это правда. Еще не ставшая простой. А солнце не всходит. А солнце не всходит с востока. Кристаллики солнца хранятся в росинках. До срока. Шмели на закате смотали лучи его в шпули, в цветочных бутонах лучи до рассвета уснули. Зеркальные карпы запрятали радуги в омут и сторожем клада оставили старого сома. А солнце не всходит. Оно возревает под утро, и надо под утро идти на поляну кому-то, пройти той поляной в росе и в тумане. По пояс, к тому косогору, что синие сосны покоит, присесть на корягу, которая с краю по суше, поляну послушать и лес отдаленный послушать, и чтобы лягушки вели себя тихо, в осоке, над ломаной спичкой зажечь горизонт на востоке. Три ведьмы, три сводных сестры, над черным ручьем запалили костры. Три ветра, три шалых шута, из тучи воздвигли подобие креста. Три ночи округе грозя, горят светофорами волчьи глаза. Три ночи нечистая сила пьяна, нечистая сила казнит ведуна. За то, что крылат он, за то, что бескрыл, за то, что скрывал он, за то, что открыл. И чтобы не смел он, не смел никогда показывать всем, где живая вода, с того косогора у сосен сестер заветное слово бросают в костер. А дачный поселок мышонком притих, а дачные окна, как бельма слепых, нечистая сила вершит самосуд. Поляну у дома неясный зовут. Есть, правда, пахаря. Она подобна почве. В нее бросают семена, как в ящик почту. Пусть неизвестен адресат и даже адрес, но пахарь пашет наугад и сеет радость. И появляется поэт потом в ребенке, как проявляется портрет на кинопленке.
А люди ищут и поют о том, что поиск первоначальный неуют для них, как пояс. Над ними небо синева звенит, как льдинка. Сначала смятая трава, потом тропинка, потом щебенка, потом поток асфальта, и первый дом, и первый сруб с упорством факта. Но вот однажды из плиты, все карты спутав, как из межзвездной пустоты, нездешний спутник через сверхпрочный потолок бетонной толщи прорвется тонкий стебелек, иголки тоньше. Бывает разная она, весна и почва, но прорастают семена, доходит почта. Всегда нема, всегда нема, и скажу больше сама. По вселенскому вечному списку, отрицая возможность потерь, он выходит из черного диска в колыхание кулисных портьер. И опять, словно люди открыли потаенные формулы снов, шелестят журавлиные крылья на просторах российских ветров. От Непала до Нижней Тунгуски, на любой половине земли, даже где-то в Египте по-русски, лишь по-русски кричат журавли. Затаи, бессилье гнева, полна живут эти темы, где так спуталось все и сплелось, и застольная легкость богемы, и застольная горечь берез, мир причудливый грустных паяцев и капризных картонных принцесс, где от счастья нельзя не смеяться, где от смеха нельзя не грустнеть. И внезапно, когда они просили, словно пуля прошла у виска, над просторами новой России, о прошедшей России тоска. Мое трико. Видно, так уж без смерти беспечно, допуская талант иногда возвращаться, как мода на свечи, в электрические города. Видно, кроме стремления к вершине, надо людям немного вина. Лепят маленькой балерины, и над розовым морем луна. Но останется старое в старом, и допев, умирает артист, поспевая за бешеным шаром, черный диск переходит на твист. Просто в мире по часам. Все просто в мире, по частям. Предельно прост планеты шар, Альберт Эйнштейн и Бабий Яр, стихи Рембо и модный твист, и смертоносный пули свист. Все просто в мире, по часам. Текут часы, плывешь ты сам. А если жить по времени, под непосильным бременем открытий и последствий, цепи причины следствий, мир говорит со мной на «ты», неся мне бомбы и цветы, неся мне цепи и листы разнообразных деклараций свободы, равенства и братства. Он не жесток, нет, не жесток. Когда он целится в висок, он просто исполняет долг, как стойку выполняет долг. Через скрещение космотрасс он смотрит синью детских глаз и говорит, суди меня, и говорит, спаси меня, всему другому из меня, люби меня. Thank you.
соната Сергею Павловичу Королеву. По вечерам, когда поют и любят, и звезды над землей висят, как вишни, сухой старик без имени и славы выходит из зеленого коттеджа. Его прогулкам все вокруг привыкли, и знают все, ему мешать не надо. Седой старик без имени и славы еще не все сказал высоким звездам. Вокруг него грохочет странный город, в котором нет ни улиц, ни проспектов, есть эстакады, вздыбленные в небо, ворота, уводящие под землю. На 6 часов туда уходят люди и одевают белые халаты, и вспыхивает сказочная роскошь закованных в бетон лабораторий. Потом гудят и стонут космодромы, и с ревом рвутся путы тяготения, и мальчики показывают пальцем ракету, затерявшуюся в звездах. Я ощущаю каждый метр пространства. Я принимаю тяжесть перегрузок. Я понимаю тех, кто видел небо хрустящим, вдавленным в сиденье телом. Поэтому, когда столицы бушуют человеческим потоком, и миллионы глоток повторяют прославленное имя космонавта, я повторяю это имя тоже с огромным беспредельным уважением. Да, было вдохновенным исполнение. Но музыку писал Бетховен. Переменчива осень, ветер после долгих осенних гроз, неожиданно теплый вечер с голубого юга принес. И по древним законам плоти, приближая к виску висок, в увядающем мире бродит непокорный весенний сок. И прощаясь со мной сквозь сосны, уплывая за край земли, постаревшее солнце смотрит золотые зрачки мои. К сердцу тянется золотое светоносное волокно. Солнце будет во мне зимою, солнце будет, когда темно. Это больно сжигает жилы бесконечный текучий знос. Я хочу, чтобы людям было тепло и светло со мной.